альтернативную сцену я застал практически с самого начала и с ее становления. Будучи еще феном такой передачи, как «Учитесь плавать», которая знакомила слушателей неформатной музыки в России с различными группами, как российскими, так и западными здесь. Вскоре после этого я стал бас-гитаристом «Трактор Боулинг» в конце 90-х и прошел, по сути, все этапы становления альтернативной культуры, поэтому я видел в принципе, все, что с ней творилось за это время, ее золотой, так сказать, период когда вот в середине 2000 х а, группы нашей сцены ездили по России и собирали полные залы. Потом некий кризис, который случился одновременно с финансовым кризисом, исчезновением главной медийной поддержки телеканала Иван. И, собственно, сейчас вот происходит опять, на мой взгляд, возрождение, как бы, и меня это не может не радовать. Мы ездим по стране и видим, как народ опять начинает интересоваться роком. Казалось бы, хип-хоп поработил все и вся, но нет, все-таки, как бы, рок есть еще в жилах наших людей, и, видимо, тяга нового поколения, она породит некий, может быть, некую волну, как, которая была и в 2000-х годах. в силу рода деятельности моей у меня тут тьфу, фу очень много друзей. И, ну, я не имею в виду то, что ВКонтакте называется друзьями. И хотя я добавляю всех, как бы, чтобы люди не обижались, стараюсь отвечать даже всем. Я имею в виду своих друзей, с которыми я общаюсь. Коллеги, либо знакомые. Их очень много, потому что постоянно происходит Какое-то движение вокруг. Потому что мы участвуем в публичной общественной жизни так или иначе. То есть занимаясь музыкой. Постоянно выходим на новых э и новых людей, занимающих творчеством. Вот, например, вот недавно мы познакомились. Сергей Михалком, предложив ему спеть с нами на новом альбоме «Луна» с тем же Чачей Ивановым. До этого мы познакомились с прекрасным человеком Темом Булатовым из группы «Люмин». С ними завязывается дружба, и по так появляются новые знакомые. Это помимо тех, кто уходит также на нас. И постоянно, постоянно идет круговерть. Могу сказать, что у меня нету закадычных друзей, наверное, как у вот большинства людей, вот закоренелых таких, которые, вот, например, поддерживают социальные связи, как вот э, бывшие одноклассники, бывшие одногруппники института. К сожалению, я этого лишен. Как бы я не хотел потому что из-за того, что сфера интересов немного другая, чем у тех людей, которые со мной учились, я не могу даже посещать их встречи, там, выпускников, там, и так далее, потому что у меня либо гастроли, либо что-то еще. Иногда я их встречаю, иногда они приходят на мои концерты, и я уже даже с трудом вспоминаю их, потому что очень много лиц проходит мимо меня на гастролях, там, ну, я помню, что я человека знаю, а имя не помню уже, и мне очень стыдно иногда бывает, потому что они меня помнят, по имени обращаются, такой, говорю, привет, я как его зовут, я уже не помню, захожу там где-нибудь в одноклассе пошарю, там, посмотрю, блин, точно. Это он. Но это не за того, что я там пафосное ублюдок, а из-за того, что на самом деле очень много лиц проходит перед нами. И вот у, у нее хорошая память, она вот может много людей запомнить, а я вот при таком количестве, у меня, к сожалению. Поэтому круг общения у нас все время меняется. В отличие от многих музыкантов, которые начинали свое занятие музыкой э, с того, что переигрывали песни различных коллективов, у меня как-то с этим не сложилось вообще в жизни. Я вот с самого начала стал исполнять свои песни. Ну, вначале в качестве бас-гитариста и певца, но это сложно сейчас назвать, что это было пением и игрой на бас-гитаре. Ну, как какие-то попытки, мне просто всегда хотелось сделать что-то свое. Потом я пришел в одну группу, там мы не играли каверов, а играли свои песни. Потом пришел в трактор боулинг, где все играли свои песни. В трактор боулинг долгое время мы пытались что-то сделать, но все время то было лень, руки не доходили. И я уже подумал, что у меня, наверное, не судьба. Ну, как бы я всегда слышал от всех, что я начал с того, что мы играли каверы. Я думаю, блин, круто! Люди, хоть какие-то песни иностранные, умеют играть, там другие. Вот. А самому-то лень там дома, я никогда не, не, снимал там, то есть, допустим, мне нравится песни, ну там сидеть, ковыряться, интересно с группой делать. И это время пришло вот только, только в 2007-2008, наверное, году, когда мы стали в Трактор Боллинг делать акустический кавер версии песен различных коллективов, типа Срепнот, System of Down и так далее. А потом в Луне мы стали просто делать каверы электрические на всяческих Sex Pistols, ну, таких тематично близких Луне Bad Religion, Beastie Boys Обменивались инструментами при этом, ну, то есть, всячески баловались там и так далее И, в принципе, могу сказать, что ну, это интересно, когда играешь чужую песню Так необычно, просто ты привыкший играть то, что исходит из от тебя, понимаешь немного, как у других людей складывается музыка из чего, из каких компонентов и что ими двигало там при этом там, так нестандартно, немножко для тебя. Думаю, что это полезный опыт. У получается, что есть две стороны. С одной стороны, это отношение тех, кто совершил его, к этому поступку, и, соответственно, обратная сторона тех, кто пострадал в результате этого поступка. И обе эти стороны субъективны. Например, что касается кощунства совершенного пусирает, то, несмотря на то, что я уважаю чувства верующих, являюсь атеистом, не считаю это кощунством, потому что для меня кощунством большим является то, что в этом храме проводится молебные, а по вечерам фуршеты и внизу стоят майбухи в гараже. то Я считаю это большим кощунством, чем совершили эти недалекие, конечно, девочки с не очень хорошим хитом, если это можно так назвать. Хотя слова хорошие, конечно. Палка о двух концах. Христиане обижены вместе с патриархом и считают кощунством их поступок, а я считаю поступки патриарха кощунством по отношению к собственному народу. И вообще, в принципе, то, что сейчас происходит с русской православной церковью. Это вот как пример. Все субъективно, смотря с какой стороны на это смотреть. Она хорошая, добрая, иногда может показаться с виду такой брюзжащий немного, иногда такой ворчливый и как бы злобарский такой иногда персоной, но на самом деле я точно знаю, что она вот в этих проявлениях всегда остается внутри, на добре и никому не желает зла, как бы она не пыталась это себя выпить и сказать, да нет, я вот считаю, что я, я не, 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 хороший, я вот могу там и там позлобствовать. На самом деле добрее человека я вообще ну, не видел в жизни. Есть многие люди, которые с виду добрые, на людях дружелюбные, и кажется, что ну, человек просто весь светится, улыбается. Узная его ближе, например, в работе в той же, да, ну, вот были такие случаи э, с, и с коллегами, с которыми вот, приходилось там плотно как-то взаимодействовать. Ты понимаешь, что на самом деле э, это только личина сверху, а внутри человек так себе. И на самом деле он да, довольно подренький, там какой-то внутри и не, не совсем честный. Вот. А Лу, она наоборот, пытается на себя какую-то маску одеть, такую, я так, все, я надулась, там, все, я прям зла на всех. На самом деле она через пять минут уже улыбается, смеется, и она очень отходчивая, умеет прощать, не злопамятная абсолютно. То есть я считаю, что мне повезло, что я связал свою жизнь творческую с таким человеком и с удовольствием делаю свою часть э, творчества, в том числе и тексты, которые поет она, и, наверное, лучше бы лучшего, так сказать, выразителя этих мыслей, я бы с трудом представляю сейчас. Мне кажется, она лучше в этом. До Лу, после ухода вокалистки первой был период, когда у нас пели не только Вокалистки, но ну, и даже вокалисты, что очень так достаточно сейчас э, смешно вспоминать. Ну, забавно, не смешно, чего там смешного? Забавно просто. В те времена вообще было очень мало людей, которые умели петь. Это сейчас э, культура поднялась до такого уровня, что очень много людей хорошо поют. А в то время э, был развит жанр скорее речитативного считывания под тяжелую музыку. Это называлось рэп-кор, там, как там, стрит-кор, хардкор и так далее. Все в основном либо орали, либо читали, а пели единицы. И пели не так себе, на таком среднем уровне. И когда Лу пришла, она, конечно, сразу поразила профессионализм. Она не занималась профессиональным вокалом, у нее просто задаток. Она, она прошла музыкальную школу по классу фортепиано. Занималась там больше десятка лет. И участвовала в конкурсах. Она умеет играть на пианино. мне конечно, со слухом все в порядке. Но голос ей никто не ставил, насколько я, я знаю. И это, видимо, природное. Ну, может быть, там армянские корни. И когда она запела, там вообще вопросов не было сразу. Если это действительно ну, как бы качественная музыка, качественно сыгранная, качественно спетая. Естественно, я с удовольствием ее послушаю. Как бы, я не буду восхвалять это на каждом углу, потому что я, в принципе, как бы со скепсисом отношусь к тому, что происходит в нашей поп-музыке. Может быть, на Западе есть качественная поп-музыка, хотя я тоже не люблю там, ну, легкие жанры. Но то, что у нас происходит, ну, как бы, это не внушает мне доверия. Просто э, хотя бы потому, что я вижу светскую хронику об этом. Я вижу, что эти люди себя представляют, на что они идут. Ради того, чтобы попасть в телек, или там на обложку журнала «Жара», там, или какой-нибудь еще ересь. Много музыкантов, рок-музыкантов от безнадеги, за то, что в нашей области нет денег, ушли играть там, кто к Стасу Михайлову на барабаны, кто там еще к какому-нибудь шансонье или там попсарю. Я лучше пойду, не знаю, на завод работать, баланки точить, чем я унижусь для того, чтобы работать с людей, которых, к которым я не испытываю уважения, потому что у них нет стержня. Сочинил там какой-то дядя хит, Сказал, что это хит, он будет петь эти две дурных строчки про «Вова, возьми телефон» или там «Это он». По сути, для меня это музыкальные проститутки. Зачем заниматься творчеством? Ради того, чтобы зарабатывать деньги и унижаться вот так вот, ну, в самом себе. Может быть, они думают, что, конечно, для них это не унижение, а там любимый образ жизни, но я с ними, значит... Снобизмом мы называли... Во времена начала 2000-х годов, когда мы играли в таких местах, как Р-клуб, всяких подпольных андеграундных клубах, была такая прослойка людей, которые приходили на концерт, так делали руки вот так вот стояли, смотрели. Ну, ты, допустим, выкладываешься на сцене, там перед, перед сценой прыгают благодарные слушатели, с тобой общаются на равных и так далее. А сзади вот такие люди стоят, либо из музыкантов каких-то. Неудовлетворенных чем-то, либо и просто и слушатели, которые у них такая каста более продвинутых, прошаренных это смешно всегда. Потому что мне кажется, человек никогда не должен считать даже, чего бы он не достиг, считать себя выше других. Просто из-за того, что ты играешь на бас-гитаре в группе Ну, Луна и Трактор Боулинг, это не значит, что ты стал выше человека, который прыгает перед сценой. Потому что человек может жизнь достиг больше, чем ты в другой области, или там то же самое что-то там сделал такое значимое и поэтому я смешно как проявление снобизма у публики так и у коллег. Я боюсь пауков, очень боюсь живности такой вот насекомая видную и очень боюсь высоты. Когда я смотрю эти ролики, где люди залезают на шпили высоток в Москве, мне, конечно, жуть берет или там, например, идут по какой-то стране такая дорога, которая провалена местами, там для туристов сделана такая, доль обрыва. Я себя иногда так взгреваю просмотрами таких э, роликов, потому что это добавляет мне адреналин. И вообще, на самом деле, я очень боюсь, когда люди садятся на край. Вот, например, там многие сидят на перилах, ну, когда курят или там что-то. Я прям вплоть до того, что я готов выйти там. И, к сожалению, вот на днях разбился наш друг. Режиссер Артем Пугач, а он работал с Кастой, арт-директор арт группы Каста, снимал он клипы. Нам также делал э, клип «Время» для «Трактор Боулинг и «Армагеддон» для «Луна», первый клип. Вот, он упал с балкона с четвертого этажа в Черногории, где он отдыхал и погиб. И после этого вообще просто мой страх по поводу высоты усилился. Ну, там говорят, там, что были там низкие перилы. Он был пьяный. Теперь я понял, что больше всего я боюсь. Я боюсь высоты. <music> говорить слушателя, Потому что все эти термины, поклонники, значит, кумиры, фанаты, это вообще унизительно, мне кажется. Ну, мы говорим о иногда фэны, Просто чтобы коротко было. Я очень уважительно и с трепетом, и с любовью отношусь к нашим слушателям, потому что эти люди из всех возможных представленных в мире вариантов музыки, творчества, текстов и так далее выбрали нас. И мне безумно приятно, что то, что, во что я вложил свою душу, трогает других людей и кому-то помогает даже. Поэтому я всегда безмерно благодарен им. Никогда не постесняюсь сказать, что я люблю их. Есть люди среди моих коллег также, которые проповедуют полный отказ от всевозможных вредных компонентов, там, таких как алкоголь, наркотики, там, сигареты, вплоть до мяса там, чего-то еще. Ну, например, группа «Алая Оля», прекрасные наши друзья, с которыми мы пресекаемся в периодически на фестивалях, они проповедуют, например, сыроедение, йогу, так сказать, полный отказ от всевозможных вот этих вот пороков, которыми грешат музыканты, особенно в турах там, и так далее. Мы никогда не, не считали что это настолько плохо, ну, и ханжеством не занимались каким-либо обманывая самих себя. Пока у нас есть здоровье, мы ни в чем себе не отказываем. В принципе, я не вижу там, ничего плохого в каких-то стимуляторах. Но каждый должен выбирать по себе, не заходя за рамки а как бы здравого смысла. Я за то, чтобы любой человек имел возможность расслабиться так, как он хочет. Чтобы другим от этого не было плохо. То есть, чтобы человек вел себя в рамках разумного и того, что он может себе позволить, чтобы не совершать какие-то противоправные или противо, там, общественные действия. Если человек умеет, например, пить, пускай он, допустим, выпьет, расслабится и получит от этого удовольствие, чем он будет копить в себе какой-то негатив. Я знаю много людей, которые, например, завязали, и видно, что он человек напряжен, он же зеленый, от того, что он не может расслабиться, выпустить по-другому а, то, что в нем накопилось какое-то раздражение или, например, там, ну, какие-то вопросы, претензии. Другой человек просто покурит травки, например, расслабится, и все, он счастлив, и никому не будет компостировать мозги.